Мне снилось недавно. Мы жили на море, где волны ласкались нежнее влюбленных. И каждое утро лиловые зори гостили на окнах, слегка отворенных, палитру ночей высветляя опалом. Высокие сосны расплавили смолы, в обед разомлев северянки на юге. И хвойным густым ароматом с ментолом наполнили воздух прогретые округи, беспечно раскинув дремучие космы. А если серьезно, все это так странно, прошедшему поздно, предыдущему рано. Мне ветер-романтик придумывал песни о том, как он бойко шагает по звездам, и это проторенных троп интересней.